Здравствуйте, любители рыбалки! Рыбалка для каждого месяца в летний и осенний период отличается своими особенностями. Чтобы правильно подготовиться к походу на рыбалку, определиться с крючками, поводками, наживкой и прикормкой, необходимо знать, какая рыба, в зависимости от особенностей своего питания в водоеме, будет активно клевать в данный период. В этом ролике я вам покажу, как влияет время года на клев рыбы на Днепре. Вернее сказать, на клев зачетной рыбы. Так как рыбалки у меня отличались по времени, я их привел к общему знаменателю. Рыба меньше 200 грамм в зачет не шла. Надо сказать, что в мае попадалась зачетная плотва. Во всех остальных подлещик и густера. Если вам понравилось мое видео, присылайте ваши комментарии.